Всем привет! И у нас сегодня начинается новый проект. Мы будем делать фальш-камин из гипсокартона. Значит, у нас здесь будет короб. Отсюда начинается высота 1,20 м. Так у нас длина метр. Короче, он будет у нас 1,20 м, 1,20 м, 1,20 м. Выступать он будет у нас 40 сантиметров. 40 сантиметров. Внутри будет ниша, туда будет вставать камин. У нас дальше здесь у нас будет полка 1,5 метровая на длину, высоту примерно сантиметров 40-45, и под ней она будет у нас выступать на 40 сантиметров тоже. Под ней у нас будут фальш-дрова. То есть вот такая вот у нас штука получается. Значит, сейчас мы будем делать каркас, обшивать гипсокартоном это все. Потом укладывать плитку с 45 углами. Здесь у нас будет черная плитка на камине, а эта полка будет из белой плитки. Там также мы зашьем стену, у нас на 40 сантиметров будет полка выступать. Здесь типа фальш-дрова, на 20 сантиметров будет углубляться, в общем, так стена. В общем, как-то так, уже время позднее, домой уже надо ехать, немножко поработаю, начну что-то делать. А завтра, я думаю, за день я это все закончу, сделаю. Как-то так. The music just turns me on. Baseline rum pop. Собрал я, в общем, что-то собрал. Что теперь? Теперь я планирую крепиться к полу здесь нельзя, потому что здесь теплый пол. Я, скорее всего, я не буду даже и силикониться снизу, ничего. Я думаю, так все будет нормально стоять, ничего никуда не денется. Ну, скрутится этот короб, все хорошо плиткой обложится. И я думаю, что никуда даже это все не пошевелится. Дальше что у нас? Сейчас это я все вырезал, все выставил, значит, я это делал. Теперь я планирую гипсокартон прикрутить сюда и прикрутить сюда гипсокартон. То есть эти рамки у нас будут скручены уже как надо. Дальше вырежу сюда профиль, вырежу сюда гипсокартон наверх. И это дело все я здесь креплю. Тем самым у меня вверх уже встанет жестко и никуда вообще не будет ходить. Ну, выставлю все это по углу, по уровню, все вот это все выставлю как надо, все прикручу,
все это у меня будет жестко стоять конструкция. Дальше я возьму, вырежу гипсокартон сюда уже. Как вы видите, здесь у меня будет вот так продолжение, здесь у меня будет полка. На эту полку будет вставать у нас, как он называется? Камин. Камин будет вставать. Это у нас здесь будет вверх вот так. В общем, сюда встает, ну, дальше будет более понятно, я думаю. То есть вырезаю я сюда гипсокартон вырезали и выставляю вниз по углу, чтобы все везде было ровненько, туда-сюда и закрепляю саморезами. Дальше сюда я вырежу, профиль сюда тоже вырежу, закреплю. И зашью внутри тоже гипсокартона. И останется мне тогда сделать вот эту полку. Сюда я уже прикрепил профиль. Здесь у нас будет гипсокартон закручен. Я прикреплю сюда профиль, сюда профиль и вот так вот скреплю профиль. И сделаю перемычки из профиля тоже для жесткости. И все это 10-м гипсокартоном я все это скручу. Решили сделать из толстого, и заказчику нужно, чтобы полка как намного меньше была, меньше, так сказать. И решили из такого профиля делать. Фух. Ну, на этом вроде бы у нас все пока. Сейчас уже время у нас 8 часов вечера. Я думаю, что пора домой ехать. Я вообще планировал сегодня сделать. Ехал с утра рано на работу и планировал сегодня сделать полностью весь этот короб. Но у нас с размерами, у нас нету проекта. И как бы все это сами, заказчик сам это все планирует. И в общем у нас по размерам сегодня не сошлось немного. Ждал заказчика, пока приедет все, решить все вопросы по коробам. Занимался пока другими делами, в общем, приехал заказчик, все решили. И к вечеру я начал это делать каркас. В общем, сегодня так начали, но завтра уже 100% я закончу. И будем уже пилить плитку, 45 углы у нас будет 45 угол, считаю, у нас вот здесь вот это все будет 45 угол, здесь эта полка тоже 45 угол полностью, так же как и в туалете. Ну на этом все, давайте до завтра. С добрым утром, господа товарищи, на следующем дне и продолжаем наш короб.
сегодня эту работу, в общем, сделали мы эту работу, сделали короба. Все хорошо получилось, все размеры. У нас здесь вот этот вот, то есть вот этот короб у нас будет обкладываться черной плиткой. Плитка 60 на 60, но точный размер у нее 59,6. То есть под эту плитку нужно было подогнать мне вот этот короб, чтобы у меня плитка закончилась. То есть одна плитка, вторая плитка, здесь плитка, 45 углы везде. Все, чтобы мне подогнать, это очень много времени заняло, все просчитать, все обдумать. Но все-таки мы справились с этой задачей, все сделали. Значит, у нас здесь будет вставать камин. Камин у нас будет здесь спиртовой какой-то. В общем, заливается какой-то там спирт или что он там горит, в общем, как-то так вот. Значит, здесь у нас, это у нас из черной плитки будет. Эта полка у нас будет из белой плитки сделана. Также вот здесь типа фарш будет идти. Он будет тоже идти у нас с черной плитки. А снизу у нас, как видите, здесь короб, сделали короб там будет у нас фальш-дрова. Значит, скорее всего, будем нарезать полотые дрова, или, может быть, кругляши дрова, березу, нарезать. Ну, то есть, сперва зашпаклюем там снизу все это, покрасим, скорее всего, в черный цвет, и потом уже приклеим туда фальш-дрова. Как-то вот так вот у нас. Вот так вот получается. А значит, по каркасу, здесь в этом месте я сделал на силикон, так как посчитал, что слишком длинно и, возможно, что-то будет прогибаться, либо когда какая-то вибрация, и может снизу треснуть затылка. Значит, посадил профиль на силикон, и также снизу я на всякий случай, ну там еще длиннее у нас, метр 51, там тоже сделал я нижний профиль на силиконовый герметик. Ну вот, вроде бы у нас и все на этом. Закончили работу, все сделали, все хорошо. Всем пока.